Мистецтво створювати факти. Ти жатта має підпорядковувати собі події людей. Вигада, її мета. Інтрига засіб. Перемогти її може тільки порядність. Добрий вечір, шановні глядачі. В ефірі програма в деталях і я, її ведучий Андрій Острів та Ігор Пох. Добрий вечір. Наразі е, актуальним питанням стає стан наших доріг. І, і саме сьогодні ми про це питання проговоримо, але спочатку невеличкий сюжет. У Миколаївській області розробляється програма співфінансування ремонтно-дорожніх робіт згідно з бюджетним кодексом України можна виділяти кошти з місцевих бюджетів на ремонт державних доріг місцевого значення уже на протяження нескольких последніх літ ведеться активна робота по передачі місцевих дорог дорог місцевого значення в управління областям у 2015 році на будівництво реконструкцію, ремонт та отримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах з місцевих бюджетів було виділено майже 176 мільйонів гривень акумулювати такі кошти і направити їх на ремонт доріг вдалось завдяки фінансовій децентралізації В предыдущие годы эти дороги финансировались в основном из субвенций с государственного бюджета, которая была в пределах до 50 миллионов. Ну и плюс там миллионов 30 было из местных бюджетов. Итого 80. На будівництво, реконструкцію, ремонт і утримання автодоріг у місцевих бюджетах на 2016 рік передбачено видатки у сумі 64,7 мільйона гривень. У минулому році здебільшого проводився ямковий ремонт. Найбільш проблемні ділянки на державних дорогах загального користування. На основних маршрутах області це Ульянівка-Миколаїв, дніпропетровськ Миколаїв і Олександрка Кіровоград-Миколаїв. Було освоєно 45 мільйонів коштів. Керівникам районів і міським головам доручили розглянути питання співфінансування. а Також спільно зі службою автодоріг у Миколаївській області визначити перелік трас, які потребують термінового ремонту. Для цього підготують звернення до кабміну про виділення додаткових коштів. Як ви бачите із сюжету, проблема актуальна і, в принципі, в. Кто покидал город, да и собственно в городе, состояние дорог действительно ужасает, и как бы хотелось, наверное, какие-то меры по этому поводу принять. Для этого мы сегодня пригласили в студию начальника службы автомобильных дорог Николаевской области Александра Антощука. Добрый вечер. Добрый. А о, чем мы, о чем мы будем говорить? Ну, первое, первое, сейчас люди просто не понимают банально, кто за что отвечает. За что отвечает конкретно ваша служба, чем вы занимаетесь и что, что собственно, с вас спрашивать и что от вас ждать? Ну, во-первых, служба автомобильных дорог Николаевской области отвечает за дороги, так как она является балансодержателем всех дорог Николаевской области. Это почти 5000 километров. Соответственно, мы отвечаем за обеспечение проездной способности, за качество дорог. Ну, в принципе, отвечаем за 5000 километров, почти 5000 километров. За 5000 километров. Отлично. Километров. отлично. Вот в, в, рамках этого, в рамках этого вопроса. Ну, давайте будем честными вы назначены назначены 2 декабря да, 2000, 7. 7 декабря 2000, да. 2015 года да. то есть вы еще собственно говоря на должности там полгода практически да? неполных Не полных, да скажите пожалуйста вот это состояние дорог которое мы имеем сейчас вот как, почему, почему так почему так получается какие причины привели к такому состоянию дорог вот по вашему мнению вы... ну, на мой взгляд причина это все таки первая причина отсутствие стопроцентного финансирования на эксплуатационное содержание дорог. Почему это происходит, тут очень много можно рассуждать, но факт остается фактом. Денег не выделялось на эксплуатационное содержание, соответственно, дороги не эксплуатировались должным образом, что привело, в принципе, к их разрушению. Разрушение начало происходить непосредственно из-за перегрузов автомобилей. Uh -huh. То есть вот. это две составляющие, основные две составляющие, на мой взгляд, которые привели сегодня к разрушению. Ну, наверное, если поставить по приоритетности, что является на первый, первоочередным э, или фактором, или перегрузы? Да, и перегрузы или деньги, все-таки, скорее всего, это перегрузы. Вот об этом об этом как раз вчера шла речь в программе «Контраргумент». аргумент». Это был очень, очень были очень жаркие споры. И вот тут у меня вот тут у меня вопрос тогда к вам. Ну не знаю, насколько он будет корректен к вам. Это вместе с тем, да. Вот перевозчики собрались там, заблокировали дороги, криком кричат, мы не хотим там чего-то, не хотим. А ведь в самом деле, ну, ну, суть проблемы замыливается. Суть проблемы же не в том, что они, например, там. Ну, хотят или не хотят возить или хотят возить больше, да, а суть проблема в том, что они э, не хотят коррупционной составляющей в этих весовых комплексах. То есть э, здесь, ну, здесь как бы такая определенная проблематика возникла: что вроде как они и готовы по закону работать, а вроде как бы и, и не готовы, потому что не верят в это в это в этот закон. Как, как ваша служба вообще э, им какое отношение имеет к весовым комплексам? Давайте я немножечко по-другому. То есть, вот законно, незаконно. Э я скажу вот на своем примере. До службы автомобильных дорог я возглавлял <coughs>, другую коммерческую структуру. И... Николай Трансбуд. Николай, Транс... Николай Транстрой. И э, ни для кого из строителей не секрет о том, что правоохранительные органы очень часто предъявляют там, обоснованные либо необоснованные претензии э, к любой компании. Так вот, я могу сказать от лица практически всех компаний, ни одна компания не заблокировала работу налоговой инспекции, ни одна компания не заблокировала работу там, суда. Все идут цивилизованно, mm -hmm. возмущаемся, mm -hmm. да, возмущаемся э, считаем, что неправы. Если считаем, что действительно неправы правоохранительные органы, куда мы идем? В суд. Но мы же не блокируем работу предприятия, госпредприятия. Почему? Потому что это работа не конкретного э, предприятия, это работа целой отрасли. Точно так же и с дорогами. Ну что значит заблокировали? Ну вот знаю. День, для меня, для меня по сей день. Ну, видимо, такая форма протеста. Вот для меня по сей день непонятно, еще раз, если э, кто-то с чем-то не согласен, но мы все-таки говорим про Европу, мы пытаемся же идти в цивилизацию, а методы у нас какие-то первобытные. Опять, я не хочу ни про кого говорить, я скажу про себя. Я довольно-таки. К моему, сейчас, к сожалению, я меньше езжу по Европе, но до назначения начальника службы автомобильных дорог я очень часто бывал за границей. Я люблю ездить за рулем автомобиля и э, я никому не буду говорить про кого-то, я скажу про самого себя. Э, наличие знаков, наличие э, жестких требований правилам дорожного движения дисциплинируют. Я не мог, я не позволял себе там превышать скоростной режим. Ну, а да, у, себе... у нас вместо этого отлично ямы подходят. Они тоже не позволяют превышать скоростной Но, режим. Я же дальше хочу сказать, что да, позволял скоростной режим. Я э, очень часто начал обращать внимание... В последнее время, вот когда тоже посещаю э, за границу, что если стоит знак «объезд запрещен», то этот знак никто не нарушает, никто не прет под кирпич, никто не прет по обочинам, если стоит пробка. И весовые комплексы во всем, цивилиз... э, во всем цивилизованном мире, они работают. Ну там Поэтому... они устроены иначе. Там есть специальная полоса, куда съезжает просто, просто, грубо говоря, автомобиль грузовой. Он проходит, и чек получает и уезжает. Он да. не, не контактирует с инспектором. А как это вообще влияет на перегруз или не на перегруз? Вы сейчас говорите о там, о том о, о, о непосредственно движении транспортного средства по, по полосам. Но при этом там этот автомобиль он не, не, не перегружен. Я, вам, вы... я вам скажу, что, о чем я говорю. Смотрите, э, э, если мы добиваемся законности, законности ведь, смотрите, суть претензий, суть претензий перевозчиков, они говорят, мы готовы ездить с этими ограничениями, готовы заезжать на эти весовые комплексы, но, но почему крупные игроки себе позволяют проехать мимо весовой? А мы должны, вот мелкие, мелкие перевозчики, мы должны останавливаться, терять время и потом нас отпускают и выманивают нас деньги. Вот в вот чем вот они, вот это их суть претензий. Ну, давайте, наверное, все-таки я на этот вопрос уже не буду отвечать. Я объясню ну, да. почему. Потому что это не в полномочиях службы автомобильных дорог. Служба, в полномочиях службы автомобильных дорог это обеспечить непосредственно площадку для установки весового комплекса, в полномочиях службы автомобильных дорог это работа самого непосредственного весового комплекса и наша ответственность как служба автомобильных дорог в данном направлении оканчивается после того, как э, наш сотрудник должен э, ввести э, номер транспортного средства, марку транспортного средства в компьютер, нажать на кнопку, выдать чек и предоставить этот чек сотруднику трансинспекции который указывает о том, что либо есть превышение данного транспортного средства э, потом по Осевым, осевым нагрузкам или общая масса превышает допустимую норму, либо таковые отсутствуют. То есть вы Но занимаетесь этом... сугубо техническим измерением. Да. Угу. Поэтому, когда сегодня говорят о том, что служба автомобильных дорог в данном случае коррумпирована, ну, смешно. Я не буду говорить, как это было раньше, потому что я не являюсь грузоперевозчиком, я не работал в службе. Но сегодня это даже технически в принципе невозможно. Какой смысл отдать этому 200 гривен или 300, по которой говорят этому инспектору, не инспектору, а сотруднику службы автомобильных дорог ну, обал автодора? Да, если что вопрос, него, в принципе, решает инспектор, Конечно. Да? Хорошо. Александр, вот. Давайте вернемся к тому, что, вы, что мы говорили о Европе. Да? Но в Европе ведь не только стоят высовые комплексы либо существуют очень строгие правила дорожного движения там, и, так далее, и так далее. То есть это отношение к закону. Да? Есть еще такая точка зрения по поводу технологий строительства дорог. И вот я, я хочу вам как специалисту задать вопрос. Вот на ваш взгляд, что правильнее строить дороги по а, иным технологиям, позволяющим а, по ним ездить большегрузным автомобилем, либо же уменьшать грузоподъемность автомобилей. Да, этот вопрос кстати, вчера Потому что, понимаете, как, все, все время пытаются манипулировать вот, вот этими понятиями, что раньше, курица или яйцо, что, что лучше сделать, дороги по другим технологиям, которые будут выдерживать э, грузы, либо уменьшать э, грузоподъемность автомобиля. Уменьшать грузоподъемность автомобиля. То есть дороги нам не светят по другим технологиям. Нет, ну почему, по другим технологиям. Вы поймите, сегодня невозможно, вот даже возьмем в рамках Николаевской области, невозможно в одной части перестроить. Пять тысяч километров дорог. Невозможно. Строительство новых дорог но хотя необходимо, но, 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 но еще раз, то есть если транспортное средство выезжает за пределы нашего государства, давайте возьмем, вот, давайте возьмем в частности пример, рано или поздно, я надеюсь, что границ между Европой и Украиной не будет. Почему с Европы транспортное средство будет заезжать на территорию Украины и есть единая единый норматив по которому заезжает весовой норматив там 40 тонн либо опять же нагрузки на ось наша машина просто вопрос наша машина если она будет вести в порт галац тот же самый 50, э, тонн. Ну, 50 тонн но она не пройдет она там не сможет проехать она просто не пройдет там она будет подверг... наложен на нее будет огромнейший штраф и зачастую, в некоторых, я вот это... к чему я да. просто дальше отвечу вопрос, да. у вас, я надеюсь, нет сомнений о том, что в Европе построены дороги по новым европейским технологиям? Ну, во всяком случае, строятся, либо ремонтируются, продолжаются, по новым, по новым, по новым, продолжают да. строить да. по новым технологиям и построены по новым технологиям. Но теперь скажите, пожалуйста, вы уверены в том, что машина загружена там машина загружена зерном, неважно, любым продуктом, э, масса, которая будет превышать там 40 тонн, там 50, 60, 70 тонн, э, сможет двигаться по дорогам Европы? Нет. Безусловно, безусловно. Но вот это... я вам практически Хорошо, ответил на это, вопрос, но это европейского касается строительства. Mm -hmm. Но это касается скорее определенных законодательных правил ограничений, да? Я же говорю о новых технологиях. И вот в продолжении этой мысли я опять же вот такую, такую ремарочку прочитаю, в середине апреля областной властью был подписан меморандум с э, иранцами, в котором отмечены намерения о сотрудничестве в сфере строительства, ремонта, капитального строительства, дорог области, в том числе взлетной полосы Николаевского аэропорта с применением новых технологий. И вот в связи с этим вопрос, вот если э, ну, это меморандум, он, э, э, это такой протокол о намерениях, то есть они могут прийти и строить, могут не прийти, да? но если все-таки придут, по каким технологиям будут строиться дороги в Николаевской области? По самым современным, либо то, что подешевле, то есть по более старым? Ну, давайте, когда придут иранцы и заявят уже о готовности выполнять данные работы, вот мы посмотрим на те технологии, которые они предлагают. Ну, то есть у вас нет никаких сведений по этому поводу, да? Нет, но они предложили свои варианты, они предложили опять... Материалы, которые они готовы использовать, ну это геосетки. Ну то есть я то бы поэтому свежие какие-то да, технологии, да? То есть, да нет, не свежие. Ну почему свежие? То есть то, что подешевле? Нет, нет, нет. Я категорически против того, что то, что подешевле. Нет. Это, что такое геосетка? Это армирующий слой непосредственно асфальтобетонного покрытия. Просто так, что, к нам какие приезж... его плюсы и какие его минусы? Давайте так. Ну, не готов я прямо сейчас. Окей, хорошо. Да, не готов сейчас, Смотрите, сейчас это Хорошо, давайте я тогда вам задам вопрос по тех... непосредственно по технологии дорог. Смотрите, я. Ну, в общем, самый главный враг дорог это вода, как ни крути, ну кроме перевеса, все такое, да, это природная вода, это сточная зима, вот этот перепад зима-весна и так далее. То есть проблема, проблема дорог зачастую в водоотводе с полотна дороги. Вот скажите, вот мы сейчас ну, начнем, более того, мы сейчас следующим вопросом мы остановимся о финансировании и вместе с тем. Вот мы сейчас начнем строить дороги. Мы их построим такими же, как они раньше были, или все-таки мы что-то будем, будем как-то менять, чтобы асфальт подольше простоял? Это первое. первый момент. И второй момент. Сколько, сколько сегодня будет составлять гарантийный, гарантийный срок эксплуатации таких дорог? Что касаемо непосредственно строительства дорог. Сегодня, ну вот в ближайшее время сейчас начнется строительство трассы Н-11, которая у всех на слуху, действительно сегодня уже... Вы для зрителей, пожалуйста, скажите, что это за трасса? Трасса это на Кривой Рог. Дорога это Баштанка-Новый бук кривой Рог. Трасса на Казанка-Кривой Рог. В ближайшее время, это буквально в июне месяце, начинает строительство Начинается строительство этой дороги. Почему говорю про строительство? Потому что на самом деле там ремонтировать уже нечего. То есть это не ямочный ремонт, это будет Нет. полностью практически Нет. перекладывать полотно, да? Да, абсолютно верно. Там будут применяться новые технологии. Опять. Что такое новые технологии? Это будет усиление основания методом холодного ресайклера. Это сейчас было очень интересно, но совсем не совсем непонятно. Да, значит, тогда проще. Усиление основания. То есть земляное полотно будет не, не как в старину, отсыпали, уплотнили, сверху положили асфальт. Земляное полотно будет укрепляться эмульсиями, цементом. То есть, в общем, смысл вот этого пирог дороги, он станет, станет покрепче, да? Да, он станет ага. более крепким, из-за чего происходит, происходило разрушение земляного полотна, потому что именно непосредственно то, что находилось, если простым языком говорить, то, что находилось под асфальтом, оно не выдерживало, оно, было мягкое, и оно и расползалось. Да. Ага. Опять же, почему оно расползалось, почему оно продавливалось? Потому что действительно наши дороги не были рассчитаны, особенно дороги местного значения, они не были рассчитаны на сумасшедшие веса. На Большегрузные автомобили. Сейчас начинаться будет в июне месяце строительство этой дороги. Повторюсь, усиление начинается, усиление основания, и дальше уже непосредственно по всем нормативам, которые сегодня заложены нашим законодательством, будет укладываться асфальтобетонное покрытие сверху. Нормативы позволяют эксплуатировать автотранспортное средство согласно вот этим ограничением на наших, наших законов. Угу. Дальше. Если не будут соблюдаться правила перемещения грузов, а это перемещение грузов в температурном режиме, то есть свыше 28 градусов, если не будут соблюдаться правила перемещения грузов там, свыше 40 тонн, ни одна дорога не выдержит этих нагрузок. Но не угу. выдержит она. Да. Это, кстати, вопрос, о, и говорят, о, европейском, о, о европейских технологиях. Они тоже не рассчитывают дороги на перегрузку. Но есть же еще и бетонные дороги. Это технологические Давайте, дороги, да. дороги, так называемые. Если вы сейчас внимательно посмотрите, по, у нас есть дороги, которые построены довольно-таки по современным технологиям. Это дорога на Одессу, которая. Одесса Киев. Нет, это дорога Одесса Николаев. Одесса -Николаев. Про которую все говорят, что она сегодня в хорошем состоянии. Кстати, да. А я вам хочу сказать, что вы заблуждаетесь. Она уже сегодня далеко не в хорошем состоянии, и специалисты, дорожники об этом уже сегодня говорят. Что мы эту дорогу, если мы не прекратим движение транспорта с перегрузом, мы эту дорогу. Ближайшие два года потеряю. Это будет точно такая же дорога, как на Кировоград, это будет точно такая же дорога, как на Кривой Рог. Объясню почему. И как старая Николаевская дорога. Да, объясню почему. Если вы выйдете на эту дорогу сегодня, уже, вот, особенно когда пройдет дождь, угу. вы увидите, что вся вода находится Осталось непосредственно на, на, на дорожном полотне. Находится она в так называемой колее. Колея, которая выдавлена mm -hmm. именно непосредственно... Которая не видно, а по водичке уже... Вы, вода, вы и... визуально, если сейчас выйдете, вы ее не увидите. Это mm -hmm. можете определить только приборами. Mm -hmm. Но э, вода это тоже довольно-таки хороший нивелир. Поэтому, когда идут дожди, особенно небольшие дожди, вы воду увидите сегодня, э, которая не, отходит, не, не уходит с, с полотна. Поэтому, такими бы вы не строили дороги, но выдавливание будет происходить, если не соблюдать э, вот, обыкновенные правила перегруз и угу. температурный режим. Понятно. Смотрите, мы в своей программе всегда стараемся э, в, понять вот эти так называемые детали. Давайте теперь вот, поговорим немножко о деталях. Первый, первый вопрос. Вот скажите, вот сейчас есть, вот вы сказали, у вас там 5000 километров дорог, да, в, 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 находится в Ведении, да, и среди них есть, ну, э, я так понимаю, они разделяются по важности, да, и по... Э, по... Как она называется, по транспортной нагрузке, да, или как какой-то параметр есть. Скажите, когда основные направления, когда основные направления в Николаевской области дорог будут отремонтированы? Ну, не совсем понял вопрос. Во-первых, мы отремонтировать стараемся абсолютно все дороги. Не, ну, это понятно но ну, смотрите есть такие как трасса вот, о которой вы сказали да там на, на кривый рог да это цели, это будет ну, большое строительство да. у нас есть таких еще несколько артерий это тоже самая дорога там на херсон э, та, та же самая дорога там, я не знаю на вознесенск и так далее. То есть, вот эти вот, я имею в виду основные несущие артерии, так сказать, области, это трассы максимально загружены и востребованы. Вот я о них сейчас спрашиваю. Я понял. Давайте я вам все-таки скажу, наверное, о планах службы автомобильных да, дорог вот это на этот год. Значит, в планах по-прежнему остается... остается ремонт и строительство тех дорог, о которых мы заявляли. То есть Мы не видим на сегодняшний день причин Которые могли бы нам помешать начать э, работу на направлении трассы Н-11, это на Клевой Рог, про который мы говорим. Да. То есть мы в июне месяце э, начинаем э, ее строительство. Э, дальше. Сколько займет строительство? Как вы считаете? Мы в этом году не сможем физически построить из-за отсутствия и финансирования и физически не сможем построить всю дорогу. Uh -huh. Значит, мы заявляли о строительстве 10 километров дороги в этом году. Это было постановление кабинета министров. Нам пришел документ службы автомобильной дорог, который говорит э, о том, что мы имеем право и будет профинансировано строительство. В э, цифрах не буду говорить в деньгах, это я вам лучше скажу в километрах. Да, То есть да. мы сможем построить порядка где-то 30-35 километров дороги э, определять участки. Э, Строительство дорог – это уж прерогатива начальника службы автомобильных дорог и губернатора Николаевской области. То есть вы еще не определились? Мы сейчас? с губернатором пока что обсуждаем, потому что тут есть несколько составляющих э и политическая составляющая в плане, э что я имею в виду политическая, не политическая, а социальная, угу, Неправильно. То угу. социальная составляющая потому что нет к сожалению полного финансирования на строительство этой дороги где мы вообще могли бы о социальном напряжении там не говорить да. есть но остальные дороги сейчас мы говорим угу. про n11 угу. дальше у нас есть подтверждение мы объявили тендер уже у нас есть подтверждение финансирования на строительство моста силовосиатская Васиятское про которое мы говорили, это Кировоградское направление. К сожалению, в этом году мы строить эту дорогу не будем, мы будем обеспечивать проездную способность. То есть на участках, которые менее поражены, мы, начиная со следующей недели, если опять позволят позволит, ну, погодные погода. условия, да, мы начнем локальные места, которые будут там, до 100 квадратных метров, там есть локальные места, мы будем их устранять, обеспечивая нормальную проездную способность. Причем мы будем это делать не просто засыпкой, там, смесями, а по технологии засыпали смесями, уплотнили, уложили асфальтобетонный слой. Для ну. того, чтобы эта дорога простояла хотя, хотя бы ухода 2-3 до того момента, когда начнет реконструк... начнется, начнется реконструкция полностью как всего направления. Да. Угу. Хорошо, давайте вы вот нас буквально еще, да, еще буквально одна минута осталась, у меня еще к вам вопрос, поэтому. Очаковское направление, то есть курортный маршрут, мы сейчас будем очень плотно заниматься, да, то есть уже закуплены все материалы. Это тоже будет ремонт, это не не строительство Очаковское направление это будет ремонт, но по итогу мы получим качественное новое покрытие. Ну а Чаковская ага. это та, которая с Одесской трассы? Это, И, либо это два, направления, два направления. В этом году это непосредственно с Одесской трассы, которая ага. с, э, отходит, это курортный маршрут, так называемый у нас. И второе направление это вдоль берега, это там, где... Это в следующем пору... году? Уже Нет, было. это в этом году. Ага. В этом году, еще раз говорю, у нас все уже... Документы готовы, вся документация готова, есть все материалы для того, чтобы выполнять работу погодные условия. Вы надеюсь, вы нас, и... надеюсь, вы нас пригласите перерезать да, ленточку. Конечно. И последний вопрос, буквально вот если можно 30 секунд. Вы заявили о том, что из запланированных 324 миллионов на ремонт Николаевских дорог в текущем году большая часть, а именно 224 миллиона гривен, это кредитные средства. А что это за кредиты, кто его будет потом возвращать, кто его берет и кто его будет возвращать? Ну, Давайте я буду все-таки лучше отвечать на вопросы о строительстве дорог и качестве дорог. То ну, есть а я... нам хочется понять просто физический смысл денег. Это государственный, государственный займ или это область областной? Нет, займ. это государственный. Государственное. Вот это, собственно говоря, мы хотели услышать в этом в этом моменте. Я думаю, что на этом мы можем закончить сегодня нашу беседу. Спасибо большое, Александр, что вы нам уделили время. Спасибо о том, что рассказали о, том, о планах. Я надеюсь, что то, что вы сказали, будет осуществлено. По крайней мере, вы производите впечатление человека, который способен сказать и сделать, а не просто сказать. И я напоминаю, что у нас в гостях был Александр Антощук. Спасибо, что пришли. А с вами Спасибо. в студии был Игорь Пох и Андрей Острев. И напоминаю вам, что каждую пятницу в программах Детали вы в деталях услышите те вопросы, которые вас волнуют. До новых встреч. До свидания.